Вышла главная премьера прошедшей недели под названием «Стук в дверь». Мистер Найт Шьямалан представил миру свое новое творение, где одну из главных ролей играет Дэйв Батиста. По сюжету фильма пара из двух мужиков, которые усыновили девочку-азиатку, едут на отдых в дом на озере. И в один прекрасный момент стучат в дверь три незнакомца. Один из них, кстати, Рон Уизли из «Гарри Поттера», который самый первый выпилится. Однако самое интересное тут то, что двух мужиков связывают, и эти люди просят этих двух мужиков пожертвовать одним из них, чтобы предотвратить апокалипсис.